Добрый вечер. Аджилити– это вид спорта с собакой, который зародился в Англии в конце 70-х годов, а теперь становится популярным среди собаковладельцев. Это официальный вид спорта, и любой, у кого есть четвероногий друг, может стать даже чемпионом мира. Вот только титул придется делить на двоих. Аджилити– это соревнования, в которых человек направляет собаку через полосу препятствия. Собака бежит без поощрений и игрушек, а хозяин управляет ею с помощью голоса и жестов. Можно сколько угодно кричать, звать, хвалить собаку, хлопать в ладоши, но нельзя касаться ни собаки, ни препятствий. Есть различные прыжки, препятствия с зонами касания, туннели и слалом. Мы берем щенков от рабочих собак, которые... Собака уже со щенками, она бегает, он уже, грубо говоря, идет тренировка. Как только он рождается, открываются глаза, начинает ползать, ненормальные, вот мы аджилитисты, мы сразу начинаем тренировать. Чуть не с рождения. Да, постоянно зацикливание на себя, постоянная тренировка. Студентка Ольга Борздой– хозяйка попугаев и двух собачек. Дворняжку Мэри она взяла в приюте, щенку было всего 2 месяца. За 1,5 года ежедневных тренировок Аджилити Мэри стала одной из самых перспективных собак сибирского региона. Ольга признается, что ее старший пес умеет практически все, вот только стойка на передних лапах не совсем получается, да и психологически пока собаке трудно. Видимо, бездомное прошлое сказывается. Главное, что у собаки тоже получается, и собаке это доставляет удовольствие. То есть я поняла, что собака не должна просто так сидеть на диване, там, кушать вкусные печенье, и хозяин ее должен ласкать. Собака должна как-то работать, сама должна реализовываться. То есть она получает физические нагрузки, она получает умственные нагрузки. Ей это самой нравится. Мэри на соревнованиях показывает один из лучших результатов. Назад, назад, ручки. И если паузу на турнире эта порода собак использует для восстановления, то бордер-колли ради игры готов отказаться даже от еды. Специалисты говорят, что только бордер способен побеждать в аджилити. Эта порода обладает чемпионской скоростью, ловкостью и прыгучестью. Аджилитисты, может быть, уже многие собачники знают, что это порода, которая, конечно, просто создана для этого вида спорта. Все собаки могут бегать этот вид спорта, но побеждать, конечно, может только бордер. Аджилити как вид спорта очень популярен в Европе и Америке. В нашей стране он очень развит в Москве и Перми. В Омске единственный клуб находится на лыжной базе улицы Березовой. С собаками занимаются Наталья Коновалова и Анастасия Капелюховская. 4 раза в год проходят официальные турниры. Этот семинар прошел на базе областной станции юнатов. Бордер-колли Джая берет пример с дворняжки Мэри. Ольга с трудом удерживает 3-месячного щенка, но будущий чемпион легко поддается дрессировке. Движения пока больше игривые, но через год Джая будет способна брать новые высоты на барьерах и устанавливать рекорды скорости.